What should we take up? Anything in particular? Что-нибудь особенно поговорить? Вопрос, который вот ты задавал, по-моему. The state. So was it like necessary element for physical transformation to cut connection with the psychic? Oh no, there are two different things actually. Здесь две разные вещи. Речь идет о вопросе, когда я спросил, что да, когда ушел Шри Ауробиндо, мать говорила, что она запечатала психическое, что иначе бы она ушла. Я спросил, является ли это элементом трансформации физической. Он говорит, что есть два момента здесь. Shri Aurobindo and the mother are one consciousness supporting each other in two different bodies. Единое сознание, которое поддерживает друг друга в двух разных телах. So quite naturally when Shri Aurobindo withdrew, вполне естественно, что когда ушел Шри Ауробиндо, it must have been tremendously difficult for her to continue in an earthly body. Для матери представляла ужасную трудность, очень большую трудность продолжать работу в человеческом теле. As I was saying in the morning, it's a great sacrifice for the divine to take a human body. Как я говорил уже в утренней лекции, для Божественной так огромная жертва принять человеческое рождение. So even in ordinary circumstances, даже при обычных обстоятельствах, в обычных условиях, the psychic, when it feels suddenly the loss of the master, когда психическое существо ощущает потерю учителя, it wants to withdraw. Оно хочет уйти. This is documented in spiritual literature. Есть документальная духовная литература. And even within the ashram, when Shri Aurobindo left his body, даже внутри самого ашрама, когда Шри Ауробиндо покинул тело, many disciples suffered this inner agony. Многие ученики страдали от такой внутренней агонии. Because the soul that has once tasted that love, that glory, that light, потому что душа, которая вкусила вот этого счастья, вот этого света, этой любви, it is not easy for it to continue when suddenly that light is no more visible. Для нее очень сложно продолжать существование, когда этого света уже больше нет. As long as we have not seen the sun, the candle light is enough. Когда мы уже не видим солнце, то уже нету радости. Никакой радости не будет достаточно. But once one has seen and felt the touch of the свечи, если увидел солнце, свеча уже будет недостаточно. Yeah. Candle light. Что уже, если ты увидел солнце, то света свечи уже будет недостаточно. But once one has seen and felt the glory, it is very difficult to be away. Когда ты уже увидел свет и это счастье, то уже очень сложно обходиться без него, без света. It is the same impulsion which draws people from far away to a hot and sultry climate of Poндичерри. Вот именно этот импульс, который заставляет людей из далеких стран приезжать в жаркий Пондичерри. Just to breathe that atmosphere. Просто чтобы ощутить эту атмосферу. How much more would have meant when Shri Aurobindo is in his very physical body. Представьте, насколько бы было больше людей, если Шри Ауробиндо оставался в человеческом теле. So if this is true of an average or a little more than average disciple, так что если это правда, если это происходит с обычными или чуть более чем средней учениками, how much more would have meant for the mother who was not a disciple but the spiritual collaborator of Shri Aurobindo. Сколько сложнее все это было для матери, которая была не только учеником, но и духовным сотрудником Шри Ауробиндо. So she had instructed at that point of time Pranab to be just near her. И она дала инструкции Пранабу, чтобы он все время находился рядом с ней. Because she would have an urge to withdraw. Потому что у нее
вот этот был импульс уйти from the physical field. из поля, физического поля. And when she would withdraw far, far away, she would hear this little voice of pranab calling her back on earth. И когда она уходила в далекие как бы, сферы, да, в трансе, то она слышала голос пранаба, который звал ее назад в тело. That is why mother called him her trusted lieutenant, her trusted soldier. И поэтому мать называла пранаба верным солдатом, верным как бы бодигартом его, да, как бы верным стражем. Even when the mother left for Paris and then Tokyo first time, that is in 1915. Когда в 15 году первый раз мать уехала из Парижа в Токио. Again she had left her psychic being here in Poндичерри. Она опять оставила свое психическое существо в Пондичерри. And as a result she suffered a great amount of physical and nervous breakdown. И она страдала, то есть прошло через множество испытаний разного плана. She speaks of this in the agenda. Она об этом говорит в агенде. So this is one part where she felt that agony or that pain, that intense suffering, which is the highest kind of pain that anyone can experience when the divine withdraws from the physical world. Вот эта боль, которую она испытала, это, наверное, самая сильная боль, которую может испытать воплощенное божество, воплощенное в человеческом теле. But then impelled by the work, но понуждаемая как бы, да, вот работой, которую ей нужно было совершить. And impelled by the love for her children. И как бы в силу любви к своим детям. She came back, and after 12 days or 14 days, и она вернулась, и через 12 или 14 дней she once again came in front of the disciples. Она снова появилась перед учениками. To wipe their sorrows and pour her sweetness on them. Чтобы утешить их боль и пролить свою нежность. So this is one event. But what you are describing is after 1956. Да, но это одно событие. Но то, что еще произошло после 1956 года, это как вот этап трансформации. Это я об этом спрашиваю. So after the supramental descent, после того, как произошло супраментальное, the basic work that they had come to do was done. то вся основная работа уже была совершена. And she raised a question which is also documented. И она читает вопрос, это тоже задокументировано. That now that the new consciousness had descended, was there any still need for her to stay in the human body? Что сейчас, когда уже осуществилось нисхождение супраментальное, есть ли необходимость для нее оставаться в человеческом теле? And then she says that only if this body still has some usefulness for the work. И она услышала ответ, что только если это тело все еще годится для работы. So once again impelled by the divine work, divine love. И опять же в силу как бы побуждаемой вот этой божественной любовью, божественной работы. She wanted to accelerate the work faster. Она решила ускорить эту работу. And therefore she plunged into the body. И она погрузилась в тело. Совершила погружение. Yeah. And kept away, sent away her mind and the vital. И отделила и держала ум и витальное. Because all the experiences that her inner being had. All the experiences. That her inner being had. Все опыты, которые имело ее внутреннее существо. Had to be relived and rediscovered in the body and for the body. Должны быть снова открыты и снова пережиты уже в теле и для тела. All the high states of Satchidanand consciousness. Все высочайшие состояния Сатчитананды, сознания, supramental truth. Супраментальной истины. All that had to be experienced in the body cells. Все это должно быть испытано в клетках тела. The body had to taste the divine delight.
тело должно ощутить вкус божественной радости, божественного наслаждения. So that it can also feel fulfilled and move along the path. Таким образом, тело будет ощущать, что оно тоже реализация осуществлена, оно тоже идет по пути, по этому пути. For this purpose, he had to send away the mind and the vital. И для этой цели она решила отделить и как бы отделиться, да, от буквально послать прочь, да, ум и витальное. Because they have a tendency to absorb the experiences. Потому что у ума и у витального есть такое свойство поглощать, да, опыт, поглощать переживания. And not allow the body to have them. Не позволяя телу иметь эти опыты. So that is what she did subsequently. Следовательно, вот именно это она сделала. Each experience that she had earlier, все опыты, которые она имела до того, were relived and rediscovered in the body. были заново пережиты и заново открыты в теле. So once the physical matter received these experiences, Когда, если материя хоть раз переживает такой опыт, it became like a permanent imprint and stamped. и оно запечатлевается уже навеки, да, как бы в материи, как печать. In the very earthly matter, Самой земной материи. and therefore could spread very fast by contagion. И таким образом оно может распространяться путем заражения, да, как бы очень быстро. Because once physical matter tastes something, Потому что когда физическая материя получает вкус какого-то опыта, it becomes very difficult to erase it. то уже почти невозможно стереть, да, этот опыт из памяти материи. It's like we can imagine or conceive something in the mind. Это как если в уме мы можем себе представлять какие-то вещи, какие-то образы, представления иметь. But when the body experiences it, Но когда тело получает опыт этих переживаний, it becomes concrete and near permanent. и эти переживания обретают конкретность и становятся почти постоянными, постоянство получают. So that was the process, an occult process by which the mind and the vital had been kept away, and the psychic shut inside. И таким образом для вот таких вот опытов ум и витальное отделила, да, от ума витальное и закрыла психическое. Because if the psychic stepped out, Потому что когда на первый план выходит психическое, it would have a tendency to fly back into the infinite. у него есть тенденция улетать, да, в высоты, да, к бесконечности, бесконечному. And therefore everything had to be relived in the body. И поэтому все нужно заново пережить в теле. So it was necessary for the work. Так что это было вот это то, что она закрыла психическое, это было необходимо для работы, Which she alone could do. которую могла исполнить только она. I wish she had written below the pages of these experiences Хорошо, если бы вы прочитали там сноску, когда внизу, когда она описывает эти опыты, that this is being performed by experts and not meant for others. что это как бы не рекомендуется все повторять другим, что это могут только эксперты делать такие вещи, что это... But she does mention it in the agenda. Она упомянула об этом в агенде. When Satprem asks her, когда Сатпрем задал ей вопрос, how we will do it? It's very difficult. If it's so difficult for you. Если это так сложно для тебя, как мы все сможем сделать это? And then she says, but my child, who is asking you to do it? Она сказала, дитя мое, кто тебя просит это делать? I am doing it for you. Я это делаю за тебя. And you have only to open yourself. Тебе нужно только открыться. So this is a special process. And так что это очень особый процесс. Потому что я задал вопрос, что это, как бы, закрыто ли было психическое, что необходимо ли это для всех процессов. An occult, highly occult, specialized occult thing. Что-то особая, совершенно оккультная вещь. In which she was already a master. Она уже мастером была в этих делах, и не рекомендуется всем. She knew how to separate these different parts of the being. Она знала, как отделить разные части существа. Way back, even in 1900s.
даже еще в начале столетия, да, в начале. And so she made full use of that occult knowledge for this work. И она использовала полностью все свои оккультные знания для вот этой работы по трансформации. I do not know in the whole history of yogic practices. Во всей истории йогических процессов я не знаю подобного случая. If any master could even attempt this. Какой-нибудь учитель даже попытался сделать это. So this is the. Does it answer? Yeah. Может, тогда я задам. Если есть вопросы, давайте спросите. У меня есть вопрос, можно такой вот? Просто когда, допустим, мне кажется, я не знаю, как это или нет, что когда в теле возникают какие-то недомогания или болезни, это значит, что-то не так происходит, то есть какие-то, может быть, там ментальные там проблемы, то есть что-то как бы там, возможно, человек делает не так, или я, да, допустим, про себя говорю, если вот я чувствую там, тело чувствует недомогание, что значит что-то идет не так эти процессы. И вот, допустим, если там возникает какая-то болезнь, то правильно я понимаю, что помимо того, что нужно обратиться к доктору и так далее, и помимо того, что нужно постараться там спокойствие, как бы вот это состояние, просто помедитировать, успокоиться, да, вот может быть вот что-то вот по поводу этого доктора Алоком скажет, вот как правильно себя, да. She's asking when there is any sickness in the body or something wrong with the body, so first thing is necessary is to calm down the mind, then maybe to apply a doctor, but maybe she has a feeling that always something wrong. She must investigate what's wrong in her. So what's your advice? What should person do when something wrong with the body? Yes, the first step is to quieten not only the mind but also the body. Да, действительно первым шагом является успокоить не только ум, но и само тело. And it is difficult to do it when we are sick unless we have practiced it when we are healthy. И нам сложно это делать, когда мы больны, если мы не практиковали это, когда мы здоровы. Then to try to find the roots of the problem попытаться нужно найти корни проблемы. Is good, but it is not easy. Это хорошо, но это не так просто. First, because the mind is ignorant. Во-первых, потому что в силу неведения ума. And it always has a convenient explanation for things. И всегда он найдет какие-нибудь удобные, приемлемые какие-то объяснения для всего. Second, we are always full of all kinds of mental formations. Во-вторых, у нас всегда полно в голове всяких ментальных информаций. Suggestions. Внушений. Ideas. Идей. And opinions. И мнений. Which interferes with true knowledge. И они вмешиваются в истинное знание, мешают проявиться истинное знание. Then on top of it, fear and anxieties come up. И еще третий момент, самое главное, что вмешивается во все это страх и тревога, беспокойство. For instance, a suggestion may come, what if I just kick the bucket before I discover the cause? Kick the bucket means die. Before I discover the cause. Всякие внушения, типа, что если я брошу копыта, да? Чем я выяснил причину болезни. So one has to be very, very fearless when one tries such things. Поэтому нужно быть очень бесстрашным, когда человек предпринимает подобные попытки. In fact, the mother gives us a hint in one of her prayers. В одной из своих молитв мать дает нам такой следующий совет. And she says, she writes, but the supreme science, O Lord, is to hand over the responsibility of our body and its cure to Thee. Supreme science? Supreme science. Supreme science, uses the word supreme science. Is to hand over the responsibility of our body. Высшие знамения, да? Науку. Сайенс. Что за сайенс? Значит, высшая наука – это как бы передать заботу, попечение, да, как бы от собственного, передать тебе, да, Господи. And then she says something which is very startling. И потрясающую вещь она затем говорит.
She does not say this will lead to cure. Она не говорит, что это обязательно приведет к исцелению. She says this is the cure. Она говорит, это само по себе есть исцеление. Another place where she gave a message to Jipmer in Poндичерри. Jipmer is a medical college in Poндичерри. И она еще оставила такое послание в медицинском университете в Пондичерри, в медицинском колледже Jipmer. She gave a message, veritas curitas, that is, truth cures. Она написала, что истина исцеляет. So it is not so easy because the roots of illness are hidden behind many layers. Не так просто понять причину болезни, потому что корни скрываются под многими слоями. At one place he has used the word, it is a falsehood of the body, illness. Disease is a falsehood of the body. Она же сказала, что болезнь это является выражением лжи в теле. Almost it is like the body believes in illness, forms ill by habit. Что просто тело уже верит в болезнь, что уже образовалась у него у тела привычка болеть. Built on the consciousness of division, it reacts. Основанная на сознании разделенности, и тело реагирует. In an ignorant way to all the challenges and оно реагирует невежественным образом на все вызовы. And the attacks and атаки и прочее. Whereas the right way of response is to learn to see the divine behind everything. И самым верным способом обращаться с болезнями является способность видеть божественное за всем, что происходит. This is difficult enough even for the inner being. Это довольно сложно даже для внутреннего существа. How much more it would be for the body. Не то, что для тела. Насколько это сложнее для тела. That is why the best and the simple way. Именно поэтому самый лучший и самый простой способ is to keep offering all that happens. Все время предлагать все, что происходит, божественному. All the symptoms, all the все симптомы, все difficulties, все сложности. With complete trust to the divine. С полным доверием предлагать это все божественному. What Janina Stroka, she was a Polish lady who lived in Ashram. Janina was полька, которая жила в Ашраме. She wrote to a friend how she practices yoga. Она написала другу, как она практикует йогу. She says, if I have headache, I give it to the mother. Она говорит, если у меня болит голова, я отдаю это матери. It is not my problem, it is her problem. Это моя проблема, это ее проблема. But the next moment, our mind should not interfere. Но в следующий момент ум не должен вмешиваться. Has the mother heard it? It may interfere with these suggestions. Has the mother heard it? То есть, подобные такие размышления. Услышала ли меня мать? Will it really work? Будет ли это работать? What if this is a tumor? А вдруг это опухоль? What if I am late in going to the doctor? Вдруг, если я поздно пойду, слишком поздно обращусь к доктору? So it becomes like an inner war. Начинается внутренняя такая война. So that's why the best course in our present state Поэтому самый лучший путь в нашем нынешнем состоянии is to quieten the mind and body, успокоить ум и тело, to offer the symptoms to the mother, и предложить все симптомы матери, and go to a doctor and take the medicine. принять таблетки. But there is a but there also. Здесь тоже есть одно но. Don't change too many doctors. Не меняйте слишком много докторов. Offer the doctor and the medicine also to mother. И предложите тоже и вашего доктора, и лекарства, которые предлагают, тоже предложите матери. Pray to her that may her consciousness force work through the doctor. Молитесь, чтобы ее сознание работало через доктора. Offer the medicine also to her. И лекарства, когда принимаете, тоже предлагайте ей. And don't take it with fear. И никогда не принимайте лекарства с чувством страха. Take it with a dose of faith. Faith. Доза веры. Faith. Чтобы принимать нужно вместе с дозой веры. 2 grams of faith with 0.5 milligram of medicine. 2 грамма веры с полграммом
лекарство. And it will work И тогда это будет работать. with wonders. So this is a good course for us at our present state. Такой самый лучший способ But для нас. if one has reached that point where life and death do not matter, then one can completely remain like this. Ну, когда человек достиг такого состояния, когда он уже принимает и смерть, и жизнь как все равно, то тогда он уже остается в этом открытом состоянии все время. But the sign of that state is А признаком такого состояния that if things become worse, является то, что если когда дела становятся хуже in appearance, по внешнему виду, there is no fretting and fuming. ну вот, Fretting, fuming, complaining. что нету никакого ни страха, ни жалоб. Oh mother, I gave to you, what is happening now to me? Мать, я тебе все отдал, что теперь со мной происходит? Am I going to die? Умру ли, вдруг я умру? So each one has to see for oneself Каждый what one is ready for. должен понять, насколько он готов, к чему он готов, и решить для себя. So in the ashram context, to some people, mother would say, when somebody asked her, should I take medicines or should I rely with faith on your grace? Когда матери в контексте вот ашрама задавали вопросы, что принимать ли мне лекарства или мне можно положиться на веру в тебя, на твою милость. The mother gave the answer, Мать давала такой ответ. take the medicine and rely on my grace. Принимай лекарства и полагайся на мою милость. But to someone else, Но кому-то другому, when he asked the mother, mother, I have this problem diagnosed as tuberculosis, что ученик обратился с проблемой, что у него поставили диагноз туберкулез, and I have been told that I have only 6 more months if I do not take medicines. что если я не буду принимать лекарства, то мне осталось жить всего полгода, What shall I do? что мне делать? The mother wrote back, do as you please. Мать мне сказала, делай, что хочешь. So, he took a second opinion from a foreign returned expert. Foreign returned, British doctor. He took second opinion. Он взял вторую, еще одну оценку, второго доктора британского. He confirmed the diagnosis of the Indian doctor and said the same thing. Он подтвердил диагноз индийского доктора и сказал ему то же самое. You take the medicine, otherwise it's just a question of few more months. Что или ты принимаешь лекарства, или это вопрос при смерти, через несколько месяцев ты умрешь. Again he sent the letter to the mother asking her. Опять он пишет письмо матери. And once again the reply came, do as you please. И мать опять отвечает, делай, что хочешь. This story I know directly. Эту историю я знаю непосредственно от участия. So he wrote a third time to the mother. Он третий раз написал матери. Mother, I do not know what to do. You tell me what I should do. Мать, я не знаю, что делать. Скажи мне, что мне делать. Then the mother wrote back, it is only my grace that can cure you, nothing else. Мать написала, только моя милость может спасти тебя, ничто другое. So he just left it to her grace. Он все это предоставил ее милость, оставил все на ее милость. He would keep having this pain, which was because of spinal tuberculosis. У него была боль в спине, потому что это был туберкулез позвоночника. And continue going for work to the marbling department. И продолжал он работу в отделении, где они обрабатывали мрамор, как я понимаю. Ясно. So he would go every day with this pain. Каждый день он с этой болью ходил на работу. And whoever would say, you are being foolish, you should listen to the doctor, mother was not against medicine. И кто бы ему ни говорил, что ты дурак, что надо принимать лекарства, мать не против приема лекарств. He refused. He said, whatever now mother decides for me, I am happy with that. Он это все отвергал, говорил, что все, что решила, то, что решила для меня мать, то для меня правильно. If I am to die, I am ready to die. Если мне надо умереть, то я умру. 9 months this continued. И это длилось 9 месяцев. Then slowly the pain receded. И потом мало-помалу боль начала отступать. He lived on for another 45 years. Он прожил еще 45 лет. His name was Sadashiv. Его звали Даша.
Sadashiv. Садаши. So it all depends on each one. Всегда зависит все от конкретного случая. There is another very interesting story of Nishikanto. Еще интересная история, которая произошла с Нишиканто. Nishikanto was a laboratory of diseases in his body. Нишиканто у него было столько болезней, что можно назвать лабораторией болезней. So he was from Shantiniketan, a very good poet. Рабиндранат Тагор. Yes. Он был Шантиникетан из Ашрама Рабиндраната Тагора. So when he asked for permission to join the Shri Aurobindo Ashram, Когда он написал заявление с просьбой принять его в Ашрам Шри Ауробиндо, Shri Aurobindo replied to him, if you remain in the world, you will become a very famous poet. Шри Ауробиндо ответил ему, что если ты останешься в мире, ты станешь великим поэтом. But if you come to the ashram, Если же ты приедешь в Ашрам, your body is not receptive and it will fall sick. твое тело не обладает достаточной восприимчивостью, и ты обязательно заболеешь. And suffer from many И illnesses. будешь болеть, будешь страдать от многих болезней. Imagine the choice. Представьте себе выбор такой. And he chose to come. И он сделал выбор приехать в Ашрам. Within 2 years he was besieged by every possible В течение 2 лет он переболел всем, чем только можно. disease from head to toe. От головы до кончиков пальцев ног. And he would often make fun of his own disease. И он часто смеялся, шутил над своими болезнями. If somebody came around complaining of some knee pain or this pain, Если кто-то жаловался на боль в колене или где-то еще, he would tell, look, this fellow, he is complaining, I am a whole laboratory, God has made me of diseases. смотри, этот парень, он жалуется, а я говорю, у меня все болезни, которые есть от головы до ног. And laugh at it. И смеялся всегда. Despite being a high diabetic, Он еще был diabetic, он еще у него был диабет. he would go to lake, you know the lake in the ashram. Лейк? Lake Озеро. in ashram lake. Озеро. Серьезно, там есть? Там за пределом Пондичерри. Он приходил на озеро. Yeah, he would go with a bowl full of rasgullas. Разбор. Yeah. Приходил с Sweets. And eat those sweets and write poetry. Он ел эти сладости и писал поэзию на этом озере. Писал стихи. And then somebody complained this to the mother. Кто-то нажаловался на него матери. Mother called him and asked him, Nishikanto, you are doing these things? Мать позвала его и сказала, Нишиканто, ты действительно делаешь такие вещи? He said, yes, mother. Он сказал, да. Are you not afraid? И ты не боишься? Mother, I am Mahakali's child. Why should I be afraid of death? Махакали чай? Why should I be afraid of death? Что это сын Махакали, зачем мне бояться смерти? So, mother blessed him and sent him away. Так благословила его и When he was nearing 70, he had a sudden attack of paralysis. Nearing 70. Когда ему было около 70, у него была парализованность. And doctors told him that it's just a question of maybe 48 hours or 72 hours. Ему сказали, что еще 2 или 3 суток ему осталось жить. So he could not speak that time. Он не мог даже говорить. So he pointed out that take me to the mother. Просто показал знаками, отведите меня к матери. So he was carried in the stretcher to the mother. И его отнесли буквально к матери. Mother came down Мать спустилась and asked him, what do you want, Nishikanto? спросила, что ты хочешь, Нишиканто? The wish of a dying man. Желание умирающего. He says, place your feet on my heart. Он говорит, поставь ногу на грудь мне. When the mother did it, she said, very intelligent. He continued to live for another 12 years. Мать поставила ногу на сердце, он еще жил еще 20 лет. То есть, как решение, его решение, да, его просьба, когда очень разумно. So this is another extreme. Это другой экстрем. Another case. Why I am saying? Because each case is different. Потому что разные случаи, потому что все случаи у каждого по-своему все происходит. Sahanadi, who was very good singer, I think. Sahana.
Хороший был певец, да. Lady, very good singer, very good voice. And there is a beautiful book of hers, 40 years since. Is it there on the Russian website by any chance? Есть эта книжка, наверное? Я не уверен. Please put that book. It's not readily available, but I have a copy. I can. Is it in English? It's in English, but it can be, maybe translated. It's a very beautiful book. At least some excerpts. What's the name? 40 years hence. It is Sahana Devi. Only one book is there. Сахана, это называется 40 лет, что там? So once when she had a lot of bleeding, what women suffer sometimes, and she was admitted to a hospital. Bleeding. Yeah. Like periods bleeding. Uterine bleeding, yes. Uterine bleeding, what do you call it? Yes. So she asked, she sent a letter to Mother Shri Aurobindo asking for help. Письмо обратилась за помощью Шри Ауробиндо к Мать, она написала ему письмо. Shri Aurobindo conveyed to her. Убедил ее. Конвей сообщил. Да, сообщил. Tell Sahana, whatever is needed is being done for her. Скажите, передайте Сахане, что все, что необходимо, сделано для нее. But she has to bear with this process. Она должна выдержать этот процесс. Because these are the last remnants of sexual desires which are being thrown out of her system. Потому что это последние остатки сексуального желания, которые изгоняются из ее системы. So you see how different ways the divine works in different people. Потому что вы видите, как по-разному божественно работает в разных людях. What's the name of that book? It's 40 years old. 40 years since or 40 years long, but 40 years basically. So we can download on the website. I don't think it is there on the website. 15 минут надо дойти. Нет, мы с ним разговаривали, просто хотел еще подойти Аркадию, познакомиться без 15. But if one of you comes next time, I can give you to Xerox and then you can. Do you have a soft copy or? I will check if I have a soft copy. I'll check for it. If there is a soft copy, I'll mail you. I'm not sure if I have. Maybe I have. Many pages? Yeah. I think I have a soft copy, if I'm not mistaken. Так, у меня опять не получается. Где? А где? Вот сейчас. Мы еще не объяснили, нам сказали, Нет, сами просто хотели познакомить их с человеком, который построил здесь Алоком. переведи. Подожди, он с той стороны. Да, сейчас вот это. Переведи. Он может выходит. Нет, он заходит. Нет. Ну скажи. Выходите, пожалуйста, Аркадий. А я по делам, Здравствуйте, точно, Yes, Да, мы просто поскольку мы хотели познакомить с Аркадием. Да, вот Аркадий, так сказать, отстроил золотой корпус, можно сказать. Золотой корпус, шел к ней много лет, так сказать. Сейчас мы все расскажем. Ну, я тебе пару слов. Значит, мой, так сказать, в жизни, значит, мой духовный путь начинался с Шри Ауробиндо. Это было, значит, в начале 2000-х годов. Книги, практики, поездки, значит, в Пондичерри, в Значит, я с Димой мы знакомились, в те года с Андреем. Вот. И вот, значит, очень-очень символично, что вы, то есть, скажем, здесь, то есть, мы здесь все вот, то есть, вчера, то есть, сегодня, вот, я, чрезвычайно,
бизнес, да. Что же все так стыкается. Да, что очень рад, что все открылась наша конференция именно. Потому что для него это очень символично и важно, что вот первый, который за это, мы, так сказать, последовали. Это вы. А это мы. Это мы все. Мы все. Ну, мы тоже рады. Ничего, что я тут знаю. Шри Aurobindo is still carrying you. Шри по-прежнему несет вас. Спасибо большое. Можно просто большой вопрос. Каким образом можно научиться постоянно помнить о Божественном? Потому что вот, если как бы себя the divine, because as soon as you enter an activity, you forget about the divine and how what is the best way to keep constant remembering. Yes, this is not just a common problem, but a universal problem. Это не только общая проблема, это универсальная проблема, всеобщая, не общая, только всеобщая. So the only cure is more and more practice. Единственный способ это все больше и больше практиковать это. So as we more and more remember, Чем больше мы помним, a time comes when a background consciousness develops. то приходит время, когда вот это фоновое сознание, которое сзади, оно развивается. So in the beginning a special effort is required. Вначале нужно особые усилия. For instance, before every activity, at the end of every activity. То есть имеется в виду особые усилия, имеется в виду перед началом какой-то деятельности, в конце этой деятельности. For example, before eating, after eating, before playing, after Например, до игры, после игры, до игры, после игры. Before swimming, after swimming. Before, до плавания, после плавания. Before sleeping, after waking up. До сна и после пробуждения. We practice it. Мы практикуем это. And in between, whenever we become aware, we again practice this remembrance. И в промежутке, да, между началом и концом, мы время от времени тоже вспоминаем. Slowly, after a while, this background consciousness will develop. И мало-помалу вот это фоновое сознание, оно начнет развиваться. And we will feel surrounded by the divine. У нас будет ощущение, что мы окружены божественным. And this kind of a practice will no more be required. И такая уже вот эта вот особая практика, ритуал до и после уже не нужны будет. But for a long time it has to become like a practice. В течение долгого more and времени more practice. нужно практиковать больше и больше. I have a question regarding this. I always felt that Я всегда чувствовал, что that this type of practice is kind of такая практика devaluating the very quality of relationship. Что это каким-то образом она обесценивает качество отношений, общения с Божественным. And the very inspiration becomes dull И само устремленность сама становится такой приземленной. That's why I didn't like this idea. И поэтому мне не нравится эта идея. Yeah, there is a truth in what Vladimir is saying, that this practice should not become a mechanical ritualistic process. Да, есть правда в том, что говорит Владимир, потому что эти молитвы до и после, они не должны стать простым механическим ритуалом. It should be an act of love. Это должен быть актом любви. So when we love someone and when we want to serve that person, we very naturally think all the time of that Когда person. мы кого-то любим, то мы естественным образом помним все время об этом человеке, он как бы присутствует у нас на заднем плане. So that is the ideal condition. Это идеальное условие. But since it is very difficult to maintain that ideal condition, Но поскольку очень сложно поддерживать это идеальное состояние, and very few are blessed to have that spontaneously in their nature, и немногие как бы благословенные
настолько, чтобы спонтанно не было такое состояние. Therefore, as a second option, or as a second alternative, поэтому второй альтернативой является yes, even a mechanical remembrance helps. Даже вот это механическое, Better than that. That's it. даже, то есть такое механическое повторение, то есть в виде ритуала, в виде молитвы, там, мантры, оно все равно лучше, чем ничего. But yes, if the fire of love catches the being, Но если по-настоящему уже огонь любви касается существа, then nothing more is needed. тогда уже ничего уже не нужно. So another approach is to awaken this fire of love for the divine. И вторым возможным подходом является пытаться пробудить этот огонь, разжечь этот огонь любви. And that is something for which no method can be prescribed. И для этого уже не существует методов. But certainly more and more nearness of the divine, more and more contact with all that speaks of the divine, like satsangs. Конечно же, общение с Божественным, связь с Божественным через сатсанги, например. Reading their works чтение. And letting our thoughts dwell upon them. Это все позволяет нашим мыслям, чтобы developing. Yes, thoughts dwell upon. Наши мысли, они все время оставались божественными. And on the truths of the yoga. Истине йоги. Yes, letting the thoughts dwell on the truths of the yoga, which is. Что позволяет мыслям сконцентрироваться на истине йоги. Which becomes a form of meditation. Это становится формой медитации. For instance, when one is walking, например, можно во время прогулки, one can let the mind dwell upon. Можно позволить уму оставаться сосредоточенным на Божественном. One of the truths of the yoga. Одна из истин йоги. Say, for example, divine is in all, or all is in the divine. Например, на каком-то, что все есть божественное, да? Чтобы во время ходьбы человек думал о том, что все есть божественное. Or take up some work for the divine. Или когда человек предпринимает какую-то работу. And do it with all the enthusiasm. И делает ее совсем and joy of service. С радостью самопосвящения и служения. So a time comes when after a while, то приходит время, когда через какое-то время one falls in love. Человек реально влюбляется. And then it is finished. And then it is finished. Then you are finished and it is finished. Когда с тобой покончено все. Then one has only to feed this fire of love more and more through an act of self-giving. Да, этот огонь надо только поддерживать, этот огонь любви актами самоотдачи. Then yoga, sadhana, mantra, yantra, tantra, Vedas, all become secondary. Тогда уже все эти вещи становятся вторичными. To give oneself more and more to the divine becomes the only preoccupation. Единственной заботой остается to give more, и больше отдавать себя Божественному. To give more, to love more, to serve more. Больше служить, больше любить, больше отдавать. Nothing more is needed after that. После этого уже больше ничего не нужно. Атмосфера, скажите, атмосфера, способ бытия оказывает влияние большое. То есть Ашрам или, допустим, Питер там. Атмосфера, способ бытия человека. Yes, there is a difference. Кто все понял? Да, есть разница. That's why time to time it is needed to go there, put the plug and charge the battery. Поэтому время от времени необходимо ездить в Ашрам, зарядиться, да, зарядить батареи свои. Но скорость прогресса как? Yes, and at the same time also create some kind of an atmosphere wherever one is living by one activities, thoughts, and so many other things to create an atmosphere
Ну, то, что вы делаете, тоже создает атмосферу, ваша деятельность, ваши мысли. So it's a two-way process. Это как бы процесс как бы в двух направлениях идет. Sometimes those who live in the ashram for a long time, Иногда те, кто долго живут в ашраме, they do not derive much benefit они как бы не пользуются, да, преимуществами такой жизни. because they take it for granted. Они принимают это за должное, да, как бы. And they fall back to the old ways. И они впадают в прежний способ своего бытия. Like a man who is surrounded by too much water Человек, который окружен большим количеством воды, forgets what it means to be thirsty. забывает, что такое быть, испытывать жажду. So it has its plus and its minus. То есть в этой такой жизни есть свои плюсы и есть свои минусы. So you are in an ideal situation where you can go replenish and come back and do it here. У вас идеальная ситуация, когда вы можете поехать туда, там, подзарядиться, как бы, и вернуться, и делать работу здесь. But to live there always in that atmosphere is also not easy. Но жить там постоянно в такой атмосфере, это тоже непросто. The closer one goes to the sun, Чем больше, ближе ты подходишь к Солнцу, the more one runs the risk of getting burnt. тем больше риск обжечься. And one has to become more and more sincere because the truth light exposes everything inside. И нужно быть готовым, становиться все более и более искренним, потому что свет истины обнажает все недостатки. One cannot remain in garbs. Garbs. Dresses to hide. То есть человек, нет у него возможности скрывать свои недостатки под покровами всяких одежд. And the pressure of the transforming consciousness may be so great И давление вот этого трансформирующего сознания может быть настолько сильным, that before becoming supramental, we run the risk of becoming inframental. что прежде чем мы станем супраментальными, есть риск стать доментальными. Losing the balance. Терять психический баланс. Много в Ашраме таких людей? There are a lot of people like this in the ashram. Well, in fact, yes, it's true. It's not easy, and Mother and Shri Aurobindo spoke about it. It's very difficult to live near the atmosphere of the divine. Very difficult. Много, и Шри Мать Шри Ауробиндо говорили об этом, что очень сложно жить в постоянной атмосфере присутствия Божественного. That's why the ashram life is organized in such a way, because they knew the dangers. Именно поэтому жизнь ашрама организована таким образом, потому что они знали о таких рисках, возможностях, таких опасностях. If one takes the yoga by the wrong end, если подойти к йоге с ложного конца, with an excess of ego or ambition that I am doing sadhana, I am becoming a great yogi, то есть с таким сильным эго и амбициями, что я великий садхак, я делаю йогу, or simply the ego that I am near Mother and Shri или Aurobindo. просто даже ощущение, когда эго ваше, что я рядом нахожусь с Шри Ауробиндо и Матерью. So I am a more favored and privileged disciple. То есть я как бы более такой привилегированный ученик по сравнению с... Then instead of rising the heights, one goes into the abyss. Вместо того, чтобы сходить к высотам, человек падает в пропасть. And these suggestions can come easily when one lives near the divine. И такие внушения очень легко приходят, когда человек живет рядом с Божественным. In Indian thoughts, these stories are there. В индийской мысли, в индийской философии есть такие случаи, истории. For example, Ravana was a great bhakta. Например, Равана был великим бхактой, And Shiva made one mistake, он совершил одну ошибку. that he called him the greatest bhakta. Назвал себя величайшим. Нет, это Шива совершил одну ошибку, он назвал его величайшим бхактой. He made a divine mistake. It was necessary, but... Шива назвал его величайшим бхактой. And this got into his head. И он как бы запечатлел его в башке. And his head swollen into 10 heads. Его The pride that developed inside him. гордость, одна голова превратилась в 10. And that led to a precipitous and calamitous downfall. Precipitous. Это как с бездны в пропасть.
So the closer we go to the divine, the need of more and more sincerity. Чем ближе мы подходим к Божественному, тем больше необходимость в большей искренности. Otherwise, the same fire that the sun that gives warmth, потому что тот же огонь, солнце, которое дает нам тепло, which is so pleasant, которое столь приятно нам, if it draws closer to us, если оно приближается к нам, это солнце, there is global warming and all the dangers. глобальное потепление и все с этим связанные опасности. Спасибо.